Дорогие вольчане, с Новым годом вас и Рождеством Христовым! Хочется пожелать вам, чтобы в новом году все ваши мечты сбылись, а цели, которые были ныне недостижимы, шли вам только навстречу. И таким же ярким был блеск в ваших глазах. А молодому поколению хочется пожелать, чтобы на их трудном пути взросления было побольше ярких и красочных дней и побольше счастливых моментов. С Новым годом вас! Вольчане, поздравляю с Новым годом. Желаю, чтобы этот год принес вам спокойствие и семейный уют. Изобилие, достаток, добро, романтику, общение, терпение, стабильность. Пусть кролик поможет все конфликты обойти стороной. Сгладит все неприятные ситуации. Чистого и спокойного неба над головой. Комплиментов и хороших дел. Желаю, чтобы Новый год порадовал всех исполнением самых заветных желаний. Пусть свершится волшебство, и каждый человек на планете почувствует себя счастливым. С праздником вас! Пусть Новый год станет прекрасным стартом для всех начинающих в новом деле и прекрасным помощником в новую стабильную жизнь. Мира всем и плодородия, смелых поступков и твердых решений, успешной учебы и процветания в бизнесе, веселого отдыха, терпения в труде, красивых свадеб и создание новых ячеек общества, пополнение в семьях и воспитание нового грамотного поколения. Пусть сбудутся все ваши мечты. С Новым годом! С Новым годом поздравляем! Счастья в жизни вам желаем! Много добрых пожеланий, исполнения всех мечтаний, самых ярких впечатлений, самых сказочных мгновений. Пусть вам этот год несет много радостных забот. С Новым годом! С Новым годом волшебства, смеха, счастья и тепла, мира, радости, достатка и во всех делах порядка. Пусть все серое, плохое, старый год возьмет с собой. Вперед лишь светлые мгновения создают пусть настроение. С Новым годом вас! В эти праздничные дни примите самые теплые пожелания счастья, здоровья и благополучия вам и вашим близким. Пусть Новый год воплотит в жизнь все ваши добрые замыслы, станет годом новых побед и приятных открытий, годом добрых человеческих отношений, тепла и радости. И пусть вам во всем неизменно сопутствует успех. Новый год – это праздник, который чудесным образом соединяет прошлое, настоящее и будущее, светлые мечты и новые цели, безудержное веселье и тихую грусть, сожаление о быстром проходящем времени и устремлением в будущее. Поэтому главное – сохранять бодрость духа, веру в собственные силы, желание стремиться и соседать. Вольчане, с Новым годом!